Ой, утро. Ой, дождь такой сильный. Пасмурно сегодня. Пойду завтрак приготовлю для всех. Позавтракали, чтобы. Ой, так холодно вообще. Ну ладно, приготовлю, потом там будет тепло. Так, чтобы приготовить. Приготовлю бутербродики всем. Где хлеб? Сейчас нарежу его. Тык, тык. Еще 2 кусочка. Теперь надо еще 3. Последний. Ой, ладно, потом. Младшая, она любит... она же тоже бутерброд ест. Ладно. Так, разбиваем. Смешиваем. Оп. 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 Младшая любит с сыром. И еще одна младшенькая, ой, средненькая, любит тоже с сыром. Вот, нарезал. Ой, вот, все. Последний бутербродик, и можно всех будить. Все надо переложить в духовку. Так, ну ладно, пойду всех будить. Так, надо всех разбудить срочно. Дорогой, вставай. Ой, ты уже встал? Да, дорогая, я уже встал. Хорошо, ладно, я пошла будить Василису. Ой, а где она? Мам, я уже проснулась. Да, доченька? Да. Такое хорошее утро сегодня. Наконец-то дождь появился. Да. Я тут такая стою, а ты тут меня хочешь будить, а я уже проснулась. Ладно, мне в школу надо. Давай, одевайся, а я пока малышей пойду разбужу. Приготовил завтрак. Просыпайтесь, мои малыши, просыпайтесь. Просыпайтесь. Я, мамочка. Вставайте, малыши. Малышки. Я не малышка. Ну давайте оденьтесь и пойдемте вниз. Я одену желтенький костюмчик. Сейчас встану. Опа. Нет, упаду. А я тоже встану. Одену свой дождевик. Ты тоже давай одевайся, Миша. Одевайте свои
Шапочки я возьму там. Одевайте ботиночки и спускайтесь. Держи. Просыпайся, просыпайся. Что, мамочка? Утро наступило, тебе пора в садик. Так, надо одеться. Что тебя оденем в садик? Вот это. Обязательно дождевичок и шапочку. Ой, что тут телефончик делает? Все, давай. Ботиночки. Вот они, твои ботиночки, и все. Так, пойду-ка я оденусь тоже, что я тут сижу. Ой, малыши, что вы так наделись? Надо же вам в школу. Забыли, что ли? Вот твой костюмчик в школу. Одень дождевик. То есть вот туда. Сейчас оденетесь. Так, ты знаешь, что одевать. Я пока пойду вниз. Все. Надо шапочку одеть. А что ты стоишь? Жду вас вон. Ну ладно, мы пойдем пока что. Так, сейчас я оденусь. Ну вот, все, я наделась. Пойду посмотрю, что там старшая дочка делает, Василиса. Одеваешься? Да, сейчас оденусь. Ну вот и все, оделась. Я сейчас носочки возьму какие-нибудь. Вот. И пойду. Очки не забудь. Хорошо, папочка. Рюкзак возьму. Так, все в сборе, да? Да, теперь. Держи. Идем ко мне на ручки, держи рюкзак. Все. Так, рюкзак сюда можешь положить. Пойдемте. Так, сейчас надо положить все наши бутербродики и подносить к столу. Себе, конечно же. Младшей дочке. Так, вот, держи. Спасибо, мама. Так будет слишком долго. Держи, дорогой. Держи, Миша. И еще одна тарелочка у нас тут. Еще 2 бутербродика. Ой, да, все. Все верно. Ты же не такой любишь? Да, я люблю с яйцом. А я люблю с сыром. Ты тоже любишь с яйцом. Так, сейчас принесу рюкзак. И налью чай. Поставлю на плиту. Ну все, пусть пока. Подожду, пока скипит, мы как раз успеем все съесть. Какой вкусный. Давай я тебя покормлю. Кто ты уронила тарелочку? Держи. Вкусно. Вкусно так. Складывайте тарелочки сюда. Да, очень вкусно получилось. Пойду-ка я отнесу тарелки и выключу чайник. На мойку отнести это надо. Возьму чайник.
Вот с печеньками чай попьете. И еще 2 чашки. Она чай не пьет, если что. Так, значит, 5 кружек. 4 и последнюю сейчас принесу. Ладно, молоко налью. Ты будешь? Да, чай буду. Я на всякий случай принес. Спасибо, Майк. Ну все, вот. Берите, пока разбирайте, а я пойду отнесу наш чайник. Все. Печеньку. Держи. Что ты не хочешь? Ручки заняты? Да. Я тоже буду печеньку. Съем, пожалуй, одну. Да, очень вкусный чай получился. Держи. Так, ну давайте не расслабляемся. Сейчас там уже нам надо идти. В автобус пришла. Вот мой рюкзачок. Зонтик буду держать. Сейчас поедем в школу. Все, приехали. Открываю зонтик. Оп. Все, готово. Перехожу дорогу. Ой, какая лужа большая. Чуть везде сапоги мне не замочила. Дохожу. Все, пришла. Здравствуйте. Здравствуй, Василиса. Ну вот и все, пришла в школу. Где мой там шкафчик? Вот 8. Сюда зонтик и дождевик сниму. Хоп. Сапожки надо будет снять. Ну вот, переоделась. Пойду в класс. Так. Ну все, вот. Здравствуйте. Здравствуй, Василиса. Садись давай. Уже скоро урок начинается. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. Так, садитесь, начинается урок. Здравствуйте, мы пришли. Ой, здравствуйте, здравствуйте. Ребятки уже заждались вас. Давайте раздевайтесь и можете уходить. И оставляйте. Хорошо, хорошо. Все, я могу уходить? Да, да. До свидания. До свидания. Так, пойду-ка я. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Так, где же там мое место? Вот оно. Сейчас сниму курточку и сяду. Так, сейчас надо переодеться. Вот мой чемодан. Обязательно часики. И все убрать надо.
сажусь сюда работать. Так вот здесь он стоит. Так. Так, тут все. Все, мы дошли наконец-то. Где наши шкафчики? Вот они же. 5-6. Ну вот наши шкафчики. Надо раздеться. Шапку вешай. Рюкзак ложи. Нам сказали сегодня рюкзаки в шкафчиках оставлять. Да. Вот это наш кабинет. Ну вот, все, мы зашли. Ой, как тут много вещей. Здравствуйте. Ой, здравствуйте, малыши. Ой, сегодня вы на урок музыки идете? Да, мы сегодня идем на урок музыки. Ой, точно, а тут старшие пришли, ну вон из класса. Ну ладно, хорошо, сейчас уйдем. Вот садитесь, это мое место, а это мое. Сейчас подождем всех и все. Здравствуйте. Здравствуй. Алиса. Так, сейчас еще подождем пару минуток и начнем урок. Здравствуй, Диана и Артем. Все, начинается урок. Встаем и нашу песенку поем. Вот уже прозвенел звонок. Здравствуйте, ребята, здравствуйте. Так, садитесь по местам и начинается урок.